Хай, с вами Янга. Хотя сегодня со мной сегодня в кампинг 1 или 2, я не знаю. Да. Так, мы сейчас будем проходить не знаю что. Вроде первая часть. Давай сейчас на эту машинку поедем. Да, все, поедем. Класс. А, это первая часть, блин, обидно. Ну ладно. Да, тут, по-моему, где-то должен пожарный быть. Сейчас будем узнавать, кто из нас убийца. Ну, я, конечно, думаю, это Богдан убийца. Ну, может и нет. Жалко, мы пойдем, да? Я, в принципе, это проходила, не проходила. Я вот это место зайду. Меня как не видно. Как бы видно, ну ладно. Ладно, сейчас. Сейчас, наверное, пройдем эту и... Мы будем пытаться походить полностью, не умирать. Да. А то если мы умрем, то мы вряд ли расходимся. Потому что, по-моему, там какие-то собаки. Смотри, какой-то камень здесь лежит. Как говорится пустыми словами, ну да, ткать собак, мы же богатые. Тут есть еда, я взяла нечестно какую-то еду. О, подожди, тут тоже еда. А, нет, там не молоко. Тут не еда, там надо что-то открыть. Ну, в общем, еда есть, это хоть что-то есть. Для кушать. Выжить. Чтобы жить. Как лучше что-нибудь себе, потому что тут вообще ничего делать. Может, надо ночью даже. О, лягушка здесь. Сейчас возьмем с собой. Я лягушка, все. Лягушка-квакушка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ах ты. Стоять. Все. Теперь пошли в дом. В домик. Я там будем держать. Все. Все, с ней там... Все, она там застряла. Все, открой и закрой. Все. Да. Все, мы закрыли его. Да, я закрыла. Так, что-то сидбэк. Так, а где? А где лягушка-квакушка? Не понял. Да, избежала. Может, она может. Давай сядем. Ждать будем. И, кстати, хороший момент, чтобы... Кстати, у меня есть 4 медпункта. Ну, этот. Я могу тебя лечить и себя. Ё-моё, что это такое? А, ё-моё. Бежим. А куда бежать? Ну, прямо. Если мы увидим колодец, идем прямо дальше. Нет, придется вот так идти. Обходить. Тут кость. Смотри, тут кость. Ты кого-то увидишь. Дикого. А вот. Походу, кто-то кого-то убил. Ну, не нас, но палку. Теперь идти назад надо. Он лягушку квакушку убил. А я? Погодите, убивай. Да, меня тут убивает. Побежали. Я потом полечу нас. Нам. Да. Рядышком.
Что, блин? Куда идти? Куда идти? Я не знаю. Так, стой. Домой, Дай домой, полечить, надо. полечить надо. Дай я полечу тебя. Ого, нет. На это нету времени. Стой, стой, Мне стой, надо стой. Дай я тебя полечу, на. Ё-моё. А, я не могу больше. Да ты там умрешь. Ладно, придется идти. Я не умру, тут это. Тут нормально, иди сюда, домой. Тут нормально, тут не убивай. Так. 15 секунд, я умру. Так, блин. Ты умер? Я нет. 5 секунд, давай еще немного. Я лечусь. Все, я полечился. Домой иди, У меня зонт, у меня какой-то зонт. Я нашел. Фух. Мне какой-то зонт. Меня надо полечить, у меня мало хп, у меня вообще очень мало. Мне тоже так, нормально. Я Фух. смотрю вообще сколько. Так, сейчас 15 секунд, я тебя могу полечить. О, там что-то есть. О, лопаты. Сейчас, смотри, сейчас тебя полечу, подожди. 3, 2, 1. Все, я тебя полечил. О, спасибо. Ну-ка. А то вдруг тут опять какой-то пал. Мгм. Так. А, вот это сколько было. Ну такое сейчас. Но когда я в домике прятался, она кричала как овца. Понял. Но это за олень. Это странно. Я у вас пока что тут на головах танцую, если вы не хотите. Так, ну. В принципе, окей. Все окей, как бы нормально, отлично нам сделать. И не знаю. Хм. Теперь нам куда идти? Я не знаю. Как бы тупик. У меня есть еда, и есть у меня зонт, который я нашел. И одна печка. А у тебя есть что-то, что доски могло бы сломать? Не. А, ты просто Ну-ка. это. Ты просто там молоток. А ну-ка, я могу частенку взять? Не могу. Ты не возьмешь. Надо на что-то задеть. Опа. Понял. Теперь куда нам идти? Пошли. Что там А ты стоит? взял молоток? Сейчас нам надо Вот, смотри, тут ночью идти. сосиска. Но я не знаю. Так, ну в общем, мы... понял. Сейчас нам жопа будет. Ага, надо... Я У знаю. тебя остался дом? У тебя остался дом? Ну, есть. А откуда у тебя аптечка? У меня есть одна аптечка, в принципе, и потом еда есть, чтобы жить. Нет, откуда у тебя аптечка? Откуда она? Я не знаю, я нашел по пути. Когда я шел. Короче, жди здесь, я сейчас пойду сам. У меня есть зонт, и я не умру. Надо типа вернуться к пикнику, ну типа за едой. Сейчас, короче, вернусь. Так. Ну это как-то изично. Я не знаю, где нашел я. Смотреть, короче, за... Так, я не знаю, я взял или нет. Йо! Мне что-то ударило. Типа я взял. Я не знаю. Ну ладно. Так, пойдем мне туда. И я умер. Класс.
В общем, я погибну. Так, что мы вернулись, потому что меня убили, и его тоже. Короче, уже пошел. Да. Сейчас будем уже с другими проходить. Вот. Чтобы жестко не было. Мы и так одни плохо работаем. В общем, все будем чекать, наверное. Может, если мы опять умрем, видео закончится. Потому что мы не должны умирать. Если кто-то сдохнет, конечно. Ангела, мы сегодня будем где-то видео? Будем, да? Так. Бум, все, и сидим. Ну-ка, чего мы сейчас ждать? А мы сегодня еще будем видео снимать? Не знаю. Может быть. Там шутка, наверное. Нет. Мы же обещали шутка на 5 лайков на прошлом видео. Ну, может, там какой-нибудь тайком, да? Я сюда спрячусь, пожалуй. А я в грозе буду сидеть и ждать. Когда темнота. Так, заходите, я голый. Так. А давай потом пятку с тобой поиграем. Давай. Не. О, все, сейчас будем проходить, летать. Сейчас тут монстр будет, поэтому я лучше куда-то спрячусь. Я сразу вот здесь стану, в угол. Хотя не-не-не. Чтобы было честно, я не хочу умирать так быстро. Ага. Здрасте. Немного посмотрел на него, ушел. Так, что будет, если мы встанем рядом с ним? А, один умер. Понимаю. Так. Он меня убил. Ага. Он меня убил. А я убежал. Да. Ладно, если я умру, то я тоже сейчас закончим. И мы сегодня немного поиграли и умерли. Да, ну мы хотя бы чуть-чуть поиграли, умерли. Ну тогда другое видео будем снимать. Уже не по этой игре. А, меня кто-то убивает. А, это я понимаю. Жить надо. Бежим. А куда идти? Я сейчас умру. Да.
Как умереть? За 5 секунд. Я выжил. Понимаю. Я смог. Фух, я думаю, сейчас я погибну. Ага, что вылезли вот так? А я пока живу. Ну все, найс. Ну, в общем, я выжил. В общем, это easy. It easy. Я не понял. Я тут цикл, а меня заново вроде. Я наконец хорошо. А ты вышел, да? Нет, я пока тащу играю. Мы вдвоем с Джульеттой какой-то. Понятно. Если ты смотришь Джульетта, я не знаю, как там, не знаю. Юля, не знаю, как там, то мы вместе остались. Чтобы найти было. Да. Просто будем сейчас страдать. Я просто сейчас сижу и смотрю. Куда деваться? Так, ну что, ну просто стоим АФК. Еще балжи. Кстати, подпишитесь на Анту. И на мистер Богданчика. Вот. Просто страдаем. Не знаю, что делать. В общем, просто гуляем. Да мне надо хотя бы зонтик найти. Найти. А где я находил? Так, точно не здесь. Просто ищем. Я, в принципе, знаю, где я ходил. Короче. Делать ночью. Кстати. Я не успел. Давай сегодня будем лежать, а в Жилтейке будем спать. Не знаю. Так. Ага. Кстати, давайте сейчас, наверное, 5-4 лайка, или давайте 3 лайка хотя бы. Я сниму видео, реакции, всякие там смешные моменты. И все. Да. И да, кстати, это... Делайте всякие мемы, не знаю, в моем видео и... Ну, в ТикТоке, конечно. И пишите хэштег AngelSold. Всего маленькой буквы. Если я найду, я просто возьму и подпишусь на вас. Это, в принципе, будет класс. Надеюсь. Найду и хотя бы... Ну, AngelSold, да. Все с маленькой буквы. И так же, как и... Только не AngelSold 2. Это не надо. Просто пишем AngelSold 2 и мои ролики. Так, девка убежала, но я посижу. Да. Если Джульетта умрет, то я просто без шансов не смогу выиграть. Это будет жопа. У нас мало хп, и мы сейчас поиграем. Не. Сейчас кушаем. Я не хочу погибнуть. Хотя нет, я кушать не хочу.
А вот тут какая-то фигня. Это не настоящая еда. Это какая-то ядовитая, что? Я тебе скину эти вещи, лучше тебе их сейчас купить, потому что можешь потом забыть и это. Ага. А они только на 1 месяц. Понял. В общем, мы сейчас покушали, пострадали. И я умер. Ха, класс. В общем, можно уже заканчивать, потому что жопа полная произошло. Я погибну, я умер. В общем, да, это где? Стоять. В общем, сейчас заканчиваем видос. Да, потому что все жопа произошло. Да, поставьте лайки, подписывайтесь на канал. Это был Янго Сатянович, со мной сегодня был. Мистер Богдан. Да, подписывайтесь, все в подсказках, и мой тикток, может быть, и будет. Всем удачи и всем пока-пока. Пока.